Вы говорите про оборону. Открываем самое начало. 17 статья. Оборона Украины. Захист и суверенитету, территориальной целостности и недоторканности покладаются на Збройные силы Украины. Оборона – это вооруженные силы Украины. А то, о чем вы говорите, 65-е. Захист витчизны, незалежности и территориальной целостности Украины, шанувание и державных символов, е обязанностью граждан Украины. Захист ветчизны, а защита отечества. 65-я статья. Возьмите, если вы историк, вы должны работать с документами. Откройте документы. Вот, есть, стать, вот, называется Конституция Украины, науково-практичный комментар. Вот он. Открываете статью. 65-я статья. Открывайте. очень удобное оглавление. 65-я статья. Открыто. Захист вітчизни це не лише її оборона, це і стан захищеності державного суверенітету, це економічного, науково-технічного оборонного потенціалу, законних інтересів держави та прав громадян від посягань з боку окремих організацій груп та осіб, це відповідний рівень громадського порядку громадської безпеки, збереження національної культури та інші. Усі ці аспекти захисту вітчизни мають відстоюватися громадянами. Это очень сложное понятие. Защита. Очень сложное понятие. Защита Отечества, захист вечизны. А вы говорите про оборону, про войну. Оборона Украины э, возлагается на вооруженные силы Украины. Историю читал, Конституцию не читал. Конституция важнее, чем история. История это про то, что было, а конституция про то, как сегодня должно быть. Это же гораздо важнее. Согласно 157 статье, вносить изменения в конституцию нельзя во время военного положения. И самое главное, нельзя вносить изменения в конституцию, вот тут прямым текстом написано, изменения в конституцию, если они... Передбачают эти змины, не можно вносить эти змины, если змины передбачают скасування, чи обмеження прав и свобод людини и громадянина можно только расширить права, а убрать, отменить, ограничить нельзя. Почему не Увести? примут закон? Потому что нельзя в законе взять и лишить мужчин по возрастному признаку, по половому признаку граждан, то есть мужчин, по возрастному признаку такого-то возраста, лишить конституционного права. Почему? Потому что 24-я статья Конституции... Нам о следующем: громадяни мають рівні конституційні права і свободи і є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних інших переконань, статі. То есть нельзя отдельно ограничить права мужчинам или отдельно женщинам ограничить права. Так запрещено Конституцией. Этничного социального походження, майнового стану, миссия проживания, мовными ознаками, до речі, никто не дочитывает, або іншими ознаками. То есть, а в статье 64 говорится, что конституционные права и свободы людини и гражданина не могут быть обмежены, кроме перед предназначенных Конституцией Украины. Не может быть обмежены права и свободы, предбачены статьями 24. 24 статья Конституции не может быть ограничена во время военного положения. Поэтому ни один законопроект, в котором ограничиваются права, конкретно по, -по половому признаку, по возрастному признаку, не может быть принят, потому что он идет в разрез Конституции. Все законы могут только дополнять Конституцию, но не противоречить ей. Поэтому такой закон не принят и никогда принят быть не может, потому что это прямое нарушение Конституции. Понятно вам? Работайте с первоисточниками.